Всем привет! Вы на канале Мистер Миша. Сегодня мы жгем костер. Смотрите. Кругом дым, а вон огонь. Телефон такие спецэффекты показывает. А вот и Вася. Огромную палку, как всегда, закидывает. Вася. Нужно ее немного поправить. Я ее поправил. От дыма глаза щипит, поэтому лучше уйти. Ну что ж, вон там у нас папа. Могу приблизить. Смотрите. Вот папа копает. И что-то окучивает он, да? Картошку. А вот мама. Который не окучивает картошку. Вот, приблизим. А вон там и Васек. Еще дым, вон сколько дыма. Дымный столб. Прям дымный столб улетать в небеса. Тут вот наш домик, беседка, мой велосипед, Васин велосипед. Могу приблизить, сейчас приближу. Вот мой, вот Васин. Вася в своем репертуаре. Понаблюдайте, очень увлекательно. Ой, сколько дыма! И огонь. Вон прям такие спецэффекты крутые. Такие спецэффекты, смотрите. Прям такой огонь. Спецэффекты крутые. У телефона, у маминого. Тут вон прям пламя. Ну что ж, а на этом наше видео заканчивается. До новых встреч. Ой, тут еще рубль прилип. О, смотрите, рубль. Пока.